Kia Sorento жүзді. Ketdi. Люкты хватает еще. Вот мы едем на левом берегу, пожалуйста, в автобусе. Что творится? Посмотрите за углом. Волны. Море, а в автобусе. Во второй половине дня 23 июля в Астане прошел сильный залповый ливень, сопровождавшийся грозой, градом и шквалистым ветром. В течение короткого времени значительная часть городских улиц оказалась подтоплена. Это привело к серьезным затруднениям в движении общественного и частного транспорта, локальным отключениям электроэнергии и инцидентам на строящихся объектах инфраструктуры. Июль 2026 года в столице Казахстана выдался засушливым и жарким. Накануне инцидента в городе несколько дней фиксировалась температура выше плюс 35 градусов. Резкое изменение погоды произошло во второй половине дня 23 июля из-за прохождения холодного атмосферного фронта. Посмотрите, что здесь творится. Вон там мост Сыганаковский. Там 5 машин стоят, встали. Как всегда затопило Астану. По данным Казгидромет, на город обрушился залповый ливень. Огромный объем воды выпал за очень короткий промежуток времени. Основной удар стихии длился около 20 минут. Синоптики зафиксировали, что за этот период в отдельных районах города выпало до трети месячной нормы осадков. Ситуация усугубилась порывами ветра до 15-20 метров в секунду и выпадением крупного града, который локально повредил зеленые насаждения. Не, ну этот проедет. Городская ливневая система оказалась перегружена. В результате вода начала скапливаться на проезжей части. Наиболее сложная ситуация традиционно сложилась в низинных участках правого и левого берегов. В список проблемных зон попали проспекты Бауржана-Мамышули и Тауэль-Зыздик, а также улицы Кашкарбаева, Наджимеденова и Колдаякова. Из-за высокого уровня воды десятки легковых автомобилей заглохли, что спровоцировало пробки. На отдельных участках пассажирам автобусов и водителям застрявших машин пришлось ожидать помощи спасателей. Короче, я тачку бросил, повыше припарковал на вот этот пандус. И все, сваливаю отсюда. Весь город красный, весь город в пробках. Весь город стоит. А ЛРТ кайфует. Кайфует ЛРТ. Читер. Помимо дорожной сети пострадали и коммерческие объекты. В частности, у торгового центра Silkway City сильный порыв ветра повалил строительное ограждение. Конструкция упала на парковку, повредив несколько припаркованных автомобилей. Еще один инцидент произошел на строительной линии рельсового транспорта. На станции Сыганак из-за незавершенных кровельных работ дождевая вода начала стекать плотным потоком через технологические проемы эстакады прямо на проезжую часть, из-за чего было временно ограничено движение под объектом. Настоятельно не рекомендую сегодня ездить по городу. Осадки и ветер повлияли на работу энергетической инфраструктуры. Из-за перехлёста проводов и залива распределительных щитов произошли аварийные отключения на электросетях. Без электроснабжения временно остались жилые дома в микрорайоне Юго-Восток, поселке Промышленный и часть частного сектора. Незамедлительно были направлены аварийные бригады, однако в некоторых домах восстановление подачи света заняло несколько часов. Отключение электричества повлекло за собой остановку насосных станций в ряде жилых комплексов, из-за чего на верхних этажах пропала вода. Параллельно с этим жители новых кварталов столкнулись с подтоплением внутренних дворовых территорий и подземных паркингов. Жители выразили недовольство качеством проектирования ливневых систем в новых жилых массивах.
Акимат города Астаны прокомментировал ситуацию. Согласно официальному заявлению городских властей, все ливневые канализации и очистные сооружения находятся в исправном рабочем состоянии. Системы работали на максимальную мощность. Однако при залповом сбросе осадков, когда за 20 минут выпадает многодневная норма, законы физики не позволяют воде уйти мгновенно. Технические нормативы предусматривают, что исправной системе требуется от 40 до 60 минут после прекращения дождя, чтобы полностью отвести накопившийся объем воды с проезжей части. Для ликвидации последствий подтоплений коммунальные предприятия совместно с Департаментом по чрезвычайным ситуациям перешли на усиленный режим работы. Было задействовано более 100 единиц спецтехники, в том числе ассенизаторские машины и передвижные мотопомпы. Рабочие очищали решетки ливневой канализации от наносного мусора, веток и листьев, которые препятствовали стоку. Вот так вот, ребята, смотрите. Потонули все. Все, один приплыл, второй приплыл. Вот нахавили. Все стоят. Все стоят. Кто там следующий? Экспериментировать. Согласно данным Управления общественного здравоохранения, пострадавших среди гражданского населения в ходе шторма зафиксировано не было. Основной ущерб носит материальный характер и связан с повреждением автомобилей и элементов городской инфраструктуры. К вечеру 23 июля вода на основных проспектах сошла, и движение транспорта восстановилось в штатном режиме. Тем не менее, синоптики рекомендуют жителям сохранять бдительность. По прогнозам Казгидромет, неустойчивый характер погоды в столичном регионе сохранится еще в течение суток. Возможны повторные кратковременные дожди и грозы. Полная стабилизация погодных условий и прекращение осадков ожидаются к 26 июля.